Хоу, ребята, всем привет! И сегодня мы поиграем в Bed Wars. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, мы продолжим после заставки. Да, этот сервер будет в описании. Поехали! Так, мы начинаем играть. Зеленых 2, ну вот, в общем-то, наверху, что вы видите, синий 2, зеленый 1 и красный тоже один человек. Вот она вроде бы красная. Так, и я синяя, голубая, синяя вроде бы. Так. Еще осталось. Еще один. Нет, подожди-ка, еще двое игроков осталось. Что? Так, осталось двое игроков. Почему ты перешел? Так, я перейду в зеленую. Зеленых сколько? Ой, зеленых один. Почему один? А как мне применять? То есть... О, мы уже начали. Так, я с кем? Я где? Я в какой команде? Я в синей. Господи, я с нубом играю. Ну что такое? Что такое? Почему я с нубом? Ну, не знаю. Может быть, он не нуб. А у меня есть одно железо. Так, я куплю себе... пока что. Так, я надела его вообще. Да я его выкинула. Что за баги? Серьезно, я его выкинула? Что за шизофрения какая-то? Ой, ешкин. Блин, ах. Что за фигня такая? Вот, это что, моё? Ура! Вот же оно, наконец-то. Так, и берем мы. И вот сюда все, 6, да? 6. Нет, почему нет? Давайте что? Так, мне все, 14. Итак, мы продвигаемся в середину. Давай. Быстрее. Чувак, у меня кончилось. Чувак, у меня кончилось. Ну что за фигня сейчас вылетит? О, нет, не вылетела. Здорово. Че, попал? Ну, естественно, как и я. Ну, пожалуйста, только чтобы у тебя не вылетело. У тебя вылетело? Нет, слава богу. А то мне конец. Это у нас универмаг. У меня стак, Нет, у меня не стак, у меня 22. Чувак. Давай, я с тобой иду, у меня тоже есть. Быстрее, пожалуйста, быстрее. Проходи тогда. Ой, пытался перепрыгнуть, получился его. Как он так? Простите, я не поняла, просто как прыгнул. Я пока что должна как-то... Вообще, как он сюда залез? Наверх, то есть. Что? Жефак. Чувак, спаси меня, у меня только 3 золота. Пёра. Никто не лезет в середину. Вот. Нет, он
Вот он идет. Где? Вот, чувак, ты наш здесь. Ура. Сундучок. Ну как ты так быстро прыгаешь? Как так-то? У него что-то есть 100%. Потому что... Как так вообще? Так можно как-то? Думаю, то что читер. А я бегу. Где чувак? Ты здесь? Нет? Ты вышел? Тварь, ты вышел? Тварюга. Что мне делать? Как это? Да как? Взял, предал человечество. Так, у нас лук есть. Ой, стрелка. Блин, ну как это так? Взял. Просто бежал с поля боя. Лалка, блин. Что мне делать теперь? Так, тогда берем меч каменный. И, пожалуйста. Что у меня луком делает? Я знаю, что у меня есть лук, но стрелы. Стрелы, где стрелы? Вот, мне нужна стрела. Потом берем кирку. Ну и возьмем динамит. Или что там есть? Короче, телепорт. Простите. Почему меня бросают? Почему? Я никому не нужна, что ли? Пока что нет никого на середине. А я самое главное не упасть. Так, здесь соберем, здесь соберем, вот здесь соберем тоже. И все, мы как лохи уходим. Он что, умер или у него вылетело? Что вообще, я не понимаю, что такое? Что за человек такой? Берет и покидает игру. Зеленых 2. Желтых мало тоже. Что он мне оставил? Он мне совершенно ничего не оставил. Что за хам? Хам, грубиян. Так, о! Так, у нас здесь есть что-нибудь? Снежочки, огонь. Так, что делать? Я возьму, наверное... Я не знаю, что взять. Яблочко, точно, яблоко возьму. И броню алмазную. Не хватит. Я хочу, чтобы мне хватило. Может быть, зелье, вот это вот, зелье вот это. Короче, все вот эти зелья. Что-нибудь есть? Ничего пока нужно. Почему? Так, пока что я сюда все положу. Сюда. Несколько стрел. Вот, короче, у меня здесь будет лежать меч, лук, яблоко. Все. Кто первый дойдет до середины, тому конец. Пока что никого не вижу. А, кстати, тут уже... нет, он не в алмазном. Самое главное не упасть. Я пока что самая первая, наверное, дошла до середины. Нет, не надо есть. Зачем я так ломаю? Надо было взять. Просто-напросто. А самое главное не упасть. Так, чувак уже добирается. Так, это что? Это желтый. Желтых мало, так что ему конец. Я его зарашу. Я так думаю. Возьмем несколько яблочек. Это тоже. Потом мы возьмем... Там лук здесь есть? Нет, здесь
лежал вообще. Так, один сундук. Давайте-ка возьмем динамит. Или что возьмем? Нефритовую палочку. Зачем она нужна? Ну, возьмем паутинку. Возьмем паутинкой. А, и блоки тоже, я забыла, кстати. Блоки. Давай, берись. Все, много. И возьмем вот этих. Все что-то быстро. Ну ладно, что поделать. Так, зеленое что-то строится странно. Так, я думаю, здесь можно, а здесь... Вот, все. Можно так вот устроить. Укрепить базу. Открываем. Вот так вот, друзья, мы закрыли базу нашу. Ну, то есть не базу, а нашу кровать. А это что? А, все норм. Пожалуйста, ну кто-нибудь. Нападите на меня. Я прошу, я такая сильная. Это чувство, когда ты сильная. А, блин, я не забыла. Я забыла положить, кстати, все, что важное. Это. И это. Так, и пойдем мы рашить кого-нибудь. Я думаю, ну, короче, выиграю. Ой, и зеленого один остался. Теперь, чувак, конец. Слышь. Хоть что-то мне должно получиться выиграть. Давай, натягивай. У меня только одна стрела была. Облом. Я думаю, надо стрел побольше купить. Стрелы вроде бы за железом. Так, сейчас посмотрим. А, надо еще на середину сходить, чтобы он сразу же ничего не спер. Он, это, как я вижу, на середину пытается попасть. Так. И собираем. Все. 1 на 1. Я должна зарашить его. Скан первым сделает ход, и я потом его убью. Фух, слава богу, то, что я не падаю, когда иду по этому. Самое главное, чтобы он не сглазить. А, блин, надо взять немного. И посмотрим, что он будет делать. Так, я возьму все сильное. Это взяла. Потом возьму грудак алмазный. Тоже взяла, наверное. Да, я взяла. Отлично. Потом возьму... О, у меня есть железный меч. Здорово. Все, чувак, ты на середине, что ли? Нет? Ты доходишь до середины. Слышишь, тебе конец. А, надо яйца взять. Ой, простите. Не яйца. Ну, есть яйца. Яйцами тоже можно кидаться. Так, я возьму снежков побольше. 3 снежка. Все, я иду вырашить. Где мой меч? Меч мой вот. Еще я поставлю сюда яблоко. Когда он дойдет. То чувство, когда ты хочешь кого-то выиграть. Серьезно, друзья. Он слабый. Сейчас мы не пойдем. У меня прям все сердце дышится сейчас. Сейчас на старт. Нет, самое главное не упасть. Так, почему ты не ешь яблочко? Давай. Все, тебе чувак, конец. Так,
если меня плохо слышно, я так ужасно боюсь, что я проиграю. И на старт. И внимание. И марш. У него алмазный грудак. У него алмазный грудак. У него алмазный грудак. Я, наверное, только сейчас увидела. Сама. Что за... Что за фигня? Я не пойму. Он же мою кровать не сломал? Что за фигня? У меня вылетело. Ну, блин, облом. Хотела выиграть нормально, не получилось. Ладно, если вам понравилось, ставьте лайки. Всем пока!